Оля, доброе утро. Доброе а, утро. Французский акцент и литра «Г» есть? Есть. А какая она скажи? Bonjour, да, бонжоу, бонжоу, да, да. А Вот, э, Оля, э, в основном, что это дало Париже перенесение бизнес-центров, э, твое впечатление? Ну, нужно сказать, что Париж сам по себе город, который здания могли быть только пятиэтажные, не больше. Это все-таки город, который старый, старое здание, старые дома 19-го века. И когда вынесли весь бизнес-центр за за Париж, потому что все-таки это не в Париже, это прямо самый пригород, ближайший пригород. Но это сразу очень изменило. Изменило. Во-первых, стал город динамичный. создались бюро, создалось много рабочих мест. И это это да, очень хороший квартал. А, я, всегда, когда приезжают ко мне в гости, да, закончу, я всегда беру и обязательно объезжу на, на Леди посмотреть, у нас называется Леди Фанс, посмотреть, как выглядит этот квартал. Потому а... что это как бы город будущего. А, Винье, а, а... исчезли пробки дорожные. Они, они появились в другом направлении. Они теперь в 9 утра туда, а в 6 часов возвращаются обратно. А кто выбивал эту пропозицию, например, оппозиция или влада? ну, во-первых, это уже долгая история, потому что начался строить в 58 году этот квартал, первые башни появились. И мне кажется, наверное, наверное, власти всегда хотели, потому что в городе уже не было места, нет места ли было в Париже. но все равно остались какие-то. Для больших банков, чтобы город развивался, нужны были банки, нужны были страховые компании, нужны большие офисы. Оль, Они все там Оль опиши тот самый бизнес-центр, который принесли за город, за Париж. Сейчас, кстати, когда ты будешь говорить, мы готовы еще его показать. Да, ну я еще хочу только добавить, что, так. наверное, где-то уже 80-е годы квартал стал похож на квартал фантом. То есть рабочие с утра приходят, а вечером, офисные работники, а вечером раз и уходят. И вот уже создалось полностью, пересмотрели пересмотрели концепцию этого района, и его сделали еще большим культурным событием. Например, вся площадь центральная, где вы видите, по ней, ней проходят, вы видите, уже даже я вижу, вы показываете, да, да. какие-то манифестации, салоны, разные продажи, какие-то какие временные рекламные акции, стит-маркетинг, все основные акции такие парижа проходят в этом Леди де Кроме этого, хочу сказать, что там очень много построили, знаете, таких как садов, парки, навесные. То есть здесь не видно, конечно, но на каждом вот доме приблизительно есть какой-то зеленый участок. Бассейн. Вот видите, вот как раз вот это есть центральная площадь, по которой все люди проходят разные акции. Построили огромный торговый центр, кинотеатр и пытаются сейчас сделать как экилибрировать отсутствие сделки в вашей стране. И перенесение бизнес-центра за город на товары в этом бизнес-центре а, дешевле, или, например, они сближаются в цене? Мне кажется, дешевле, потому что там уже всегда идет торговля. Там стал крупный торговый центр. Побожаю, что mm -hmm. из французской сегодня в рации Украине для дешевого снеданка с Димой И твое выражение от раннего Парижа. Очень-очень хороший. Пробок нет. Все хорошо, хорошо доехала. -хо. Красиво, хороший Париж, очень-очень хороший город. И в частности, хороший, потому что есть такие кварталы, которые позволяют, позволяют остальным жителям спокойно двигаться и двигаться по всему району. Оля, Рего, а а наша подруга и знавец, скажем так, парижский, французский и бизнесовый. До наступной встречи в нашем эфире. Ага. Дякую. Сегодня, 5 травня, акушерки, до еще и начинают свои...